я хотел бы в двух словах сделать экскурс курс. Действительно, в Украине с 2006 года работает и на законодательном уровне регулирована система, которая предполагает участие инвесторов, желающих приобрести квартиры через приобретение инвестиционных облигаций, обеспеченных жильем. Любой инвестор, физическое лицо, юридическое, которое желает приобрести недвижимость, оно приобретает в первую очередь, заключает два договора, действительно, как вот наши пострадавшие, если бы сказали, заключает два договора с инвесторами. Это первый договор на приобретение инвестиционных облигаций, которые обеспечены жильем. Второй договор на участие в строительстве конкретного объекта недвижимости. Принципы, на которых строилась система, не уникальна. Она работает э, заимствована из э, американской системы, работает уже там более 70 лет. Вот. Поэтому э, принципы системы, которые заложены сюда, это первичная защита интересов инвесторов. Э, дабы не повторялись случаи, как у нас небезызвестная элита центр работала, которая продавала одну квартиру. 5-10 раз перепродавала. То есть на одну квартиру, по сути, претендовала несколько участников, несколько инвесторов. Э -э система, которая работает сегодня, она как раз настроена на то, чтобы избежать ситуации с -э повторной продажей одного и того же объекта недвижимости нескольким инвесторам. То бишь на то, чтобы противостоять мошенничествам, которые возможны при продаже, потому что соблазн у -э участников процесса строительства очень велик, деньги замешаны очень большие, поэтому противостоять возможны махинации. На сегодняшний день, как бы уже видя те факты, которые сегодня представили здесь участники пресс-конференции, можно говорить о том, что компания Мисс предоставив иск в суд и подав копию соответствующих договоров о том, что данный объект недвижимости, квартира была продана несколько раз. Она сама расписывается, эта компания Межплодуд, сама расписывается в том, что ответственными лицами этой компании было заложено мошенничество, то бишь продажа одного и того же объекта недвижимости нескольким компаниям лицам. То есть фактически это расписка в, собственной, в, собственном, в собственном мошенничестве. Но это предмет разбирательств уже не столько, скажем так, это выходит за рамки уже правового поля и, скажем, предмет разбирательств прокуратуры и правоохранительных органов. Дабы установить истину в том, когда были подписаны договора, провести соответствующие экспертизы, кто участвовал в подписании, когда были подписаны договора. На сегодняшний день вам и подобным инвесторам, которые приобретают их десятки тысяч, людей, которые уже приобрели либо приобретают облигации. Если данный сценарий, заявленный сегодня без будет реализован фактически через суд, у людей будут отобраны квартиры, то мы можем говорить о том, что ни один из этих десятков тысяч людей не защищен фактически данной работающей системой. То бишь любой человек, купивший квартиру, может оказаться на улице. Фактически, за что боролись, на то и напоролись, что называется в нашем государстве. Вот. По сути, разбирательство, скорее всего, что закончится тем, мое личное экспертное мнение, закончится тем, что Межиклабуд пойдет на попятную, поскольку здесь уже попахивает уголовными делами, можно сказать. Вот. И данные данные решения, данные сценарии не должны, по идее, пройти, если опираться на добросовестность нашей судебной системы. Вам, как инвесторам, необходимо обращаться действительно в суд, оспаривать эти решения года обращаться в прокуратуру с апеллировать к государственной комиссии по ценным бумагам. Это органы, которые, институты государственные, которые непосредственно создали эту систему и призваны защищать непосредственно работу этой системы, жизнеспособность этой системы. Поскольку по механизму работы, даже Государственная комиссия по ценным бумагам, она регистрировала отчет о результатах размещения облигаций, то есть четко зарегистрировано, кто покупал, какие сроки регистратором собственности на облигации выступает э, Межрегиональный фондовый союз, либо сейчас украинский депозитарий ценных бумаг, в котором хранится вся эта информация, выписки. Когда вы, стали э, хозяину, ну, когда вы приобрели в собственность, стали собственником облигаций, когда вы их предъявили к погашению, когда были облигации переданы опять-таки застройщику, и по какие документы, все это задокументировано, все это по большому счету не трудно отследить и проверить на сегодня, в резюме этого всего, большой очень социальный резонанс, по моему мнению, вызовет подобное вопиющее нарушение, вопиющее, скажем так, прецедент отбора жилья у людей, которые 4 года назад приобрели жилье и полтора года назад стали собственниками, получили собственность. Причем документы по оформлению собственности оформляла компания Мисс вот. Поэтому спасибо за внимание. Вот. Какие вопросы? Дякую, Кирилл. Пожалуйста, сейчас у вас есть возможность поставить свои запитания. Руханя, только